Всем привет! Сегодня я, наверное, вас немного удивлю. Не так давно на просторах интернета увидела видео, как девочка раскрасила клавиатуру персонажами Disney. И это меня очень вдохновило на идею создания кастомной клавиатуры игры Overwatch 2. Gita? Oh my gosh, you've grown! Oh, everyone! Знаю, что это довольно узкая тема, нежели Disney, но в эту игру я очень часто играю на протяжении больше года, и мне безумно нравятся их персонажи. Первого персонажа я решила выбрать Фару. Задача Фары — это наносить урон своими ракетами. Для начала я подготовила клавишу, забафив ее, затем нарисовала эскиз простым карандашом и начала закрашивать гель-лаками. Старалась найти более подходящие цвета для кожи и ее костюма. Если какие-то цвета вовсе не подходили, я создавала их сама. Получилось даже очень похоже, как по мне. А вы как считаете?